встретил я дневной порою девочку, она подаяния просила, скорбна и бледна. Сквозь лохмотья проникая, видел взор чужой, что блестит, как жемчуг тела нищенки босой. Но прося идущих мимо быть сердечней к ней, скорбью взгляда отнимала сердце у людей. Опустив монету в руку, продолжал я путь, но слезинки на ресницах долго жгли мне грудь. Довелось мне ближе к ночи вдоль реки идти. Встретил нищенку я снова на своем пути, но теперь уже не катились по щеке слеза, пела песню и искрились весело глаза. Но теперь уж не катилась по щеке слеза, пела песню и искрились весело глаза. Я сказал ей: «Эй, шутница, разве час назад не сжигал сердца прохожих твой печальный взгляд? Ты, негодница, слезами вызывала боль, а теперь смеешься, в сахар превращая соль». От нее ответ услышал: «Слаб отец, а мать третий год лежит в постели и не может встать. Смех для сердца, а прохожих плачем я молю, и горючими слезами мать с отцом кормлю». Встретил я дневной порою девочку, она подаяние просила, скорбна и бледна. Смех для сердца, а прохожих плачем я молю, и горючими слезами мать с отцом кормлю.